Чи не кожний житомирянин вже хоча б раз бачив сині проблискові маячки патрульних автомобілів та правоохоронців у новій поліцейській формі? 22 березня 229 патрульних поліцейських склали присягу на вірність українському народу і в той же день вийшли на патрулювання Житомирських вулиць. Після трьох тижнів роботи нових копів. Ми поцікавились в житомирян, чи стали вони відчувати себе безпечніше? Чесно говоря, я в роботі в міліції, поліції знаю мало, але в цілому той факт, що Они стали патрулировать, их стало видно. Ну, определенный уровень ощущения безопасности появился. Близко пересекаться не, не приходилось. Да. Мы просто верим, что наведут порядок однозначно. Смотрим, что их по, по, ну, много достаточно по городу. Если только ночью ну, я в центре живу, не у... бывает, мигалки начинают включать и худеть. как бы. А так нормально. Что... Слава Господу, смотрим, везде візьму навіть утром йшла в субботу, кажется, выходной день, утром йду ну, как бы, там по патрулируют, вони ходять, патрулюють, как бы, следят, поэтому, ну класно. Я б скажу, ні ті, ні ті, бо чи ще нічого не міють. Що за два місяці можна навчити? Скажіть, за два місяці можна щось навчити? Він прав немає, півроку треба в школі вчити. А він за два місяці вже отримав права, юридичні грамотні. А протокол ты не может. Я самым с свином был. Полиция очень крутяк. Я надеюсь, что на наших улицах все больше будет порядка. Я уже это замечаю. Это очень круто. Дер... Пускай дерзают. Реформировать нужно. Нужно. Нужно менять начальство. Потому что уже эта же новая полиция, она уже стыкается со старыми проблемами старой милиции. Вот, Поэтому нужно менять Голову сначала, а потом уже будем видеть перемены к лучшему. Пока еще не, не поняла, честно скажу. Вижу, что ребята ходят, стараются, отрабатывают. Я думаю, что э, здесь это сложный вопрос, вообще-то, честно говоря. Мы не на ничего не можем поменять в нашем государстве. Кардинально. Может быть, новое поколение будет э, уверенно, скажем так, действовать. Э, согласно совести, но я думаю, что ничего не поменяется.